Всем привет! И сегодня мы продолжаем играть в игру Last Day on F. Итак, давайте начнем. В этой серии, я думаю, мы пособираем еще ресурсы и пробуем и поделаем всякие разные интересные штуки. Так, у нас день или уже вечер, я не знаю. Так, пособираем камни, вот эти вот известняк. Да, известняк, поубиваем оленей, может быть. Вот. Наверное, нам уже можно что-то сделать. Так. Нужно найти верстак. Или как он там называется. Вот. Мы можем также сделать топор, кирка у нас есть. Копье мы можем еще сделать. Так. Смотрите. Нам придется изучить, чтобы сделать что-то странное. А как нам вот эти вот штучки добыть, с помощью которых мы можем изучать? Этого я пока не знаю. Душ. Поддерживает вас в чистоте. Сильный запах могут учуять враги. И внизу там какая-то... Внизу посерединке штучка такая какая-то. Вроде бы это ткань. И я не знаю, где ее добывать. Ну ладно. Пособираем пока ресурсы. И наверное, уже придем на следующий уровень. Так, нужно его догнать. Чат. Ну понятно. Нет, нам не надо пока вышку строить. Случайно нажала. Нет, не надо. Так, олень. Он убежал. Смотрите, вон еще вот. Еще эта штука. Давайте добудем там железо. Железная руда, да. Так, хорошо. Олень. Где-то рядом должен быть олень. Зомби. Убьем его. Отлично. Так, хорошо. Нет, не хотела. Ладно. Так, новый уровень. Выберите навык. Медик. Бинты восстанавливают вам на 2% больше здоровья. Мы пока бинты не нашли. Так что, думаю, не это пока. Это пока не будем прокачивать. Строгая диета. Голод наступает на 2% медленнее. Рудокоп. У вас есть 2% шанс получить дополнительную руду при добыче железа. Думаю, строгая диета нам сейчас нужнее. Поэтому выберем ее. Отлично. Так, что у нас есть вот этого? Как нам его? Ну ладно. Пока дерево срубим. Так. Собрать то, что у этого зомби. Так, давайте все-таки попробуем собрать. Так. Или у него просто ничего нет. Ну. Ладно, видимо, у него ничего нет. Так, ладно. Походим еще. Нужно найти оленей. Хочется мне найти их. И поубивать. Мясо добыть. Посмотрите, что это такое. Камень. Видимо, из этого большого камня можно добыть несколько маленьких. Да, 2 известняка. Недостаточно места для известняка. Так, что там у нас такого? Переполнено все. Угу. Так, не хватает для известняка. Я думаю, можно вот эту вот бутылку убрать. Как ее? Нельзя, что ли? Ну, нельзя, видимо. Ладно.
Блин. И как нам быть тогда? Ладно, давайте руду еще добудем. Железную. Так, железная руда. И соберем растительное волокно, семена, ягоды вон еще возьмем. И так еще добудем. Вот интересно, ресурсы обновляются на карте или нет? Мне вот интересно. Как бы, мне кажется, не должны, но всякое может быть. Ладно. А, у нас же все-таки ведь нет места для известняка. А, там, простите, там уже железная руда. Ладно, пойдем поищем. А вон олень бегает. Вот бегает вокруг дома. Вот. Вот. Где ты? Что-то я сделала. Что-то раздолбила. Так, олень. Олень, я не могу его догнать. Что ты бегаешь-то от меня? Стой. А, так можно удерживать. Смотри, она сама его догоняет. Понятно. А тут бегаю, мучаюсь за ним. Ну, давай. Yes, наконец-то. Наконец-то. Так, взять все. Отлично. Так. Посмотрим, что мы еще можем сделать. А, так, у нас тут монетки какие-то. Ага, питомцы. Ну, понятно, это все платно. А, пить мы хотим, пить. Давайте сейчас попьем тогда. Блин, жалко, что... Я не знаю, где добыть еще воды. Побольше поедим. Блин, все ягоды съели. Но зато хоть воды прибавилось. Правда, очень мало, к сожалению. Ну ладно. Нам нужно что-то сделать. Где можно добыть воды? Интересно. Хотелось бы мне знать. Ладно. Так, что я хотела сделать? Да, я хотела попробовать сделать сейчас костер, чтобы приготовить мясо. И в ночь грядку можно сделать, конечно. Так уже за 2. Откуда у нас... А, видимо, вот очки вот эти вот даются за... Ну, когда мы проходим уровень, они нам даются. Нам их дают, наверное. Так, копье. Сделаем, наверное, этот костер все-таки. Отлично. Костер создадим. Так. Отлично, у нас есть костер. Можно еще маленький ящик создать, чтобы ложить. Некуда девать, поэтому сделаем. Да. Ваш инвентарь полон. Ага, мы не можем. Не уберем что-то из инвентаря. Так. У нас есть костер. Так, ну, поставим его, давайте сюда. Почему бы и нет? Поставить. Так, в этой вкладке размещается мебель из вашего рюкзака. Понятно. Так, что мы можем теперь делать? Так, все рецепты давайте посмотрим. Сочный стейк, компот из ягод, смотрите, можно сделать. Морковное рагу, запеченная индейка, древесный уголь, смотрите-ка. А давайте сейчас сделаем древесный уголь. Так, куда нам... Сюда это, да? Или нет, мы хотим получить из этого. Так, а как нам приготовить, сделать это? Ну-ка, если мы разделим, вот, одну сюда,
другое сюда. Отлично. Через 3 минуты будет готово. Угу. Мы можем ускорить. Но я думаю, что не стоит этого делать пока. Отлично. Пока у нас делается уголь. Мы попробуем найти еще ягоды. Потому что я хочу сделать компот. Мы опять хотим пить, да что такое? Ладно, сейчас попьем водички быстро. Прощай, бутылочка. Прощай. Мало как-то, да. Можем это съесть? Нет, не можем. Ладно. Как нам быть? Так, поищем еще ягоды. Если вы слышите какие-то посторонние звуки, то не обижайтесь. Так, где нам найти ягоды? Где ягоды найти? Это кто? Серый волк. Это что-то новенькое. Что-то новенькое. Ну-ка, что ты предложишь мне? Так, ну, ничего нового. Так, откуда он еще тут взялся, этот волк? Странно. Где найти ягоды? Я тут вижу только ели. Зомбарь вон валяется. Ягоды, пожалуйста, мне ягоды нужны очень сильно. Ягоды. Неужели ни одного ягоды? Ни одного кустика? Что это валяется? Это у нас бревно. Сосновое бревно. Ладно уж. Ну-ка, скоро ли у нас там приготовится? 15 секунд осталось. Интересно, что мы можем сделать из этого угля? Наверное, готовить что-то. Пустая бутылка. Можно наполнить какой-нибудь жидкостью. Так, и шкура зачем нам? Шкура животного. Охотничий трофей, готов к выделке. Ясно. Можем забрать. Да, можем. Ну, давайте оставим тут. Тут оставим. Так, ладно. Угля надо. Так. Давайте еще что-нибудь попробуем сделать. Так. Давайте. Так. Интересно, она сможет упавшее дерево задавить? Наверное, нет. Это было бы странно, если бы он мог. Оно могло. Давай, руби. Нам нужно опыта, чтобы уровень повысить. Кушать охота. Придется нам приготовить еду. Так. Угля у нас уже многовато. Ну, много у нас уже угля 2. Хотя это не очень немного, но ладно. Так, сосновая доска, уберем ее. Тоже уберем. И сделаем мясо. Давай разделим. Вот. 1 минуту будет готовиться. Ладно, несколько. Целую минуту. Надеюсь, она не умрет от голода. Так. О, смотрите, мы можем теперь создать маленький ящик, не изучая. Отлично. Отлично, маленький ящик. Давайте его установим куда-нибудь, чтобы складывать предметы. Потому что у нас место не бесконечное. Поставим. Даже не знаю. Ой, а это что? Что мы тут можем делать? Маленькие... О, смотрите-ка, у нас тут есть вода. У нас есть вода, какая-то записка. Это что такое?
Так, список задач. Что-то новенькое такого не видела в прошлый раз. Автор Карлос Руди. Если вы оказались в такой же ситуации, как и я, одни среди разрушенного мира, погруженного в хаос, прочитайте мой дневник. Надеюсь, он поможет вам выжить. Первым делом постройте дом без крыши над головой, здесь долго не живут. Побывать в сосновой роще. Построить 2 стены первого уровня. Убить 20 зомби в любом сосновом лесу. Так. Ничего себе. Так, побывать в сосновой роще. Нужно куда-то отправляться. Видимо, да. Так. Разблокируйте полную версию дневника и получите больше задач и ценных наград. Здорово. То есть в сосновой роще нам нужно как-то побывать. Смотрите, у нас здесь осколки, обломки. Давайте сюда же положим. Так, мы умираем. Вы погибли от голода. Это плохо. У нас 0 еды и 9 воды. Не успели мы вовремя покушать и попить. И все из-за того, что это мясо... Так, ладно. Это... Сейчас заново все сделаем. Уже поедим еду, мясо наше. И попьем воды. Так. Сейчас, по идее, мы должны начать играть за того же персонажа, но у нас ничего не будет. И нам нужно найти наше тело, как бы, и забрать все у нас. Так, ресурсы. Некоторые ресурсы, такие как ветки. Не успела прочитать. Поешь немного или будь съеден. Угу. Взять еду. А что нам? Еду типа дали? Дневник выжившего. Так. Сочный стейк. Как много всего. Здорово-то нам дали еды, смотрите. Кучу. Список задач. Так, все забираем. Блин, как здорово-то. Сейчас уже 18 будет, поэтому, я думаю, будем заканчивать. Продолжим в следующей серии. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ждите следующих видео и всем пока.